Приветствую вас на канале Разговор со Вселенной по душам. Меня зовут Марина. И сегодня тема расклада «Ветер перемен». Какие перемены грядут в жизни? Что они принесут? Как они проявятся? Вот это мы сейчас будем уточнять. На дне колоды восьмерка мечей. Когда человек собственноручно не хочет освобождаться. У него есть все возможности это сделать. Но, к сожалению, нет желания. Слишком много страхов. Сложно сделать какой-то первый шаг. Вот об этом человеке, которому страшно, который сам себя держит в клетке, мы и будем говорить. Все было очень хорошо в жизни. Празднично, радостно. Было много людей рядом. Но наступил такой момент, когда выбор был сделан в собственной исключительности. В том, что человек сам исключителен, что все, кто находится рядом, ниже. Вот я такой в ауре собственного я. Все, что внизу, а внизу все, недостойны быть рядом со мной, с каким-то человеком. Знаете, и я хочу сказать, что вот это состояние, вот то состояние, которое выбрал человек, быть царем горы, иначе говоря, оно как бы культивировалось даже. Культивировалось родственниками. И к чему это привело? К тому, что человек оказался в ловушке собственных мыслей, в неуверенности, в предательстве. Вот об этом мы сейчас и будем говорить. Если кто узнал себя, была такая очень маленькая сигнификация того, где человек сейчас находится. Давайте смотреть. Мужчина земных знаков зодиака. Надежный, спокойный, который который действительно стоял на каком-то новом этапе пути. И этот этап оказался закрытие от мира. Да, недаром же здесь выпала семерка жезлов, когда человек считает себя царем горы, что ему угрожают, на его, да, территорию претендует, ему хотят что-то советовать, и советы не нужны. Ему хотят что-то не только посоветовать, но вообще любые какие-то обращения к этому человеку, они встречают негатив, потому что очень сильно человек уверовал, что он вот прям суперстар, грубо говоря. И что дальше происходит? Человек настолько погружается в самого себя, в нехорошем смысле этого слова, что он закрывается от всего мира, выстраивает забор. И вот в такое положение попадает.
когда есть, извините, когда сидят и, в общем-то, довольствуются, действительно довольствуются, это состояние, оно пока не критично. То есть вот, да, со стороны на все поглядываем, радуемся, что вот какое совершенство, но это, это упускание шансов, это путь в разочарование, когда, когда это все пройдет, и об этом будут сожалеть. Но этому стоит только учиться. Упускается шанс, да, упускается шанс какого-то очень классного материального благополучия, о котором потом будут сожалеть. Но именно вот этот шанс, он даст возможность научиться чувствовать, трезво мыслить, не сожалеть, не сожалеть, а, что вот это состояние царя горы, оно уходит. И двигаться наперекор вот этим своим желаниям. Может быть, даже, знаете как, двигаться вот как по лезвию ножа. Вот такие идут ощущения. И вот именно тогда, когда человек упустит этот шанс, поймет, что чему ему нужно научиться в жизни, появляется шанс действительно создать что-то новое, обрести некую стабильность. Но это все будет происходить через разрушение. Новое всегда создается через разрушение. И это правдивый путь. Когда, да, вот девятка, вот это закрытие от всего мира, оно перерастет вот в физическое недомогание. Вот когда будет уже настолько плохо, что физически будет плохо, только тогда, да, начинается движение вперед. Когда открываются новые пути, и человек понимает неограниченность своих возможностей. Когда нужно брать на себя ответственность. Ответственность за сложность пути, за свои страхи. Не бояться их. Не бояться и не чувствовать разочарования, если вдруг получается что-то не так. Не разочаровываться. Жизнь состоит не только из белых полос, да, но и из черных. Так вот, не расстраиваться и не бояться, быть уверенным и не сожалеть, что уходит тот момент, когда вы были для себя невероятно значимым. Это была ошибка, это была ложь. И вот тогда откроется действительно путь к мечте. Но не стоит торопиться, не стоит принимать опрометчивых выводов, не стоит действительно торопиться, стоит очень внимательно все посмотреть на мир вокруг, послушать, подумать, и только потом принимать какие-то аргументированные решения. В худшем случае, если торопиться и опять-таки осуждать кого-то, это путь в ложь, это путь в отмщение,
надежность и ваше благополучие лежит в ином взгляде на мир, когда вы спокойны, когда вы рады тому положению, в котором находитесь, рады людям, которые рядом с вами. И исцеление происходит через любовь и взгляд другой на мир, не осуждающий, не считающий себя царем всего и вся. Тогда действительно появляется огонь в жизни. Огонь в жизни, когда, когда неприятности, понимаешь, что они должны быть, потому что это жизнь, потому что через неприятности ты учишься, душа твоя учится. Когда новое можно отстоять, когда можно отстоять свой огонь, свою жажду к жизни и оказаться в нужное время, в нужном месте. И действительно радоваться тому, что сейчас, на данный момент у тебя уже есть. И вот он, ветер перемен. И вот жизнь, которая начинает меняться. И нити судьбы идут по-другому, когда прошлое остается в прошлом, а открывается новый, совершенно новый мир. Как только ты выходишь из этого состояния закрытости, клетки, в которой ты себя сам же и посадил, когда хватает сил на то, чтобы принять свои ошибки, понять, в чем был неправ, освободиться от боли, простить ее и не задумывать ничего плохого, учиться, учиться жить свободно, с любовью. И вот тогда действительно человек будет доволен собой. Он будет счастлив, он будет горд за себя, что смог уйти от обмана и искушений и кардинально изменить свою жизнь. Супер! Если кто-то увидит этот расклад, а случайности они не случайны, будет замечательно, чтобы вы прослушали и поняли, в чем вас ждут перемены, какие они будут, что они вам подарят. Любовь, счастье, когда действительно не закрываешься, а живешь полной жизнью. И тебе классно от этого. И люди вокруг, они тоже могут жить. Они совершенно не враждебны. Живите жизнью открытой. Не закрывайтесь. Это не приведет ни к чему хорошему. И карты показали, какие перемены грандиозные наступают для человека, который сейчас живет в клетке самообмана, в клетке самоизоляции, в клетке восхищения. Хороший расклад. Пускай у всех все будет хорошо. Клетки открываются, жизнь наполняется любовью, счастьем, удачей. Самое главное, пускай у всех все будет хорошо. Да будет так во благо всем. Благодарю вас за то, что смотрите мой расклад, за то, что ставите лайки, пишите комментарии. За ваши донаты большое спасибо. Я очень вам всем благодарна. Надеюсь, мои расклады показывают вам правду и открывают тайны. Еще раз благодарю вас.